Это понимаете, я уже, я уже столько раз как бы, плохо запарковался, что уже как бы я уже думаю достаточно. Какая это была попытка сегодня? В смысле? Ну, за, то есть первые попытки надо безусловно, безусловно. Понимаете, я просто на самом деле таким методом парковки втираюсь в доверие к власти. То есть пусть они думают, что я свой. То есть я им сразу говорю, я паркуюсь примерно так же, как вы привыкли разборовывать бюджет. Я свой, я свой, не бодитель со мной просто. я ваш. А потом у них будет сюрприз. Смотрите, я, я, ну, я вам скажу так, что жертвы неизбежны с обоих сторон. То есть жертвы будут. Мне придется нормально парковаться, и это без вариантов, а им придется перестать воровать из бюджета. То есть обоим будет плохо и тем, и тем. То есть мы пострадаем все. Но ну, ну, вот, вот вы обратили внимание, что, что я запарковался хорошо. Поэтому ваш вопрос когда? Э, вот, вот в окошко смотрите, и вы уже видите все. То есть вопрос когда лишний, вы от, откройте окно. А, кстати, вы ваш вопрос когда, пожалуйста, задайте тем, кто сейчас деребанит бюджет, не забудьте.